Здравствуйте, дорогие друзья! Сталкивались ли вы с такой проблемой в вашем автомобиле, как скрип руля при повороте? Неважно, какой у вас автомобиль, быть может, у вас шестерка или другой отечественный или даже зарубежный автомобиль. Всего существует 3 причины и 3 способа устранить это маленькое недоразумение. Так давайте же рассмотрим их подробнее, друзья. Итак, первой причиной может быть высыхание резинки на входе оси руля в салон автомобиля. Вот сейчас мы ее приблизили, и если мы отогнем половицу, то мы увидим эту самую резинку. Соответственно, когда она высыхает, при повороте руля создается трение, и соответственно возникает наш пресловутый скрип. Поэтому берем вязкую смазку, например, литол, и наносим ее в месте соприкосновения нашей резинки с осью руля. Итак, дорогие друзья, сейчас я вам расскажу о второй причине нашего скрипа, которая характерна для отечественных автомобилей, особенно для поддержанных отечественных автомобилей. Если ваш скрип имеет пластмассовый звук, то причина его может быть соприкосновение кожуха руля с самим рулем. Естественно, это можно устранить довольно-таки простым способом. Итак, снимаем кожух руля. Для этого откручиваем 4 самореза. Снимаем верхнюю часть кожуха. Смотрите, вы видите щель между кожухом руля и рулем. Это нормальная щель, она должна быть. Если ее нет, то ее нужно сделать. Конечно, можно передвинуть кожух при сборке немного назад, но не всегда это получается. Поэтому нужно взять напильник и сточить кромки нашего кожуха. Достаточно 2-3 мм. И вы можете забыть о своем пресловутом скрипе. Соответственно, смотрим на нижний кожух. Если он соприкасается с рулем, то мы его снимаем. Для его снятия нужно открутить всего лишь один саморез снизу. И также стачиваем кромочку этого кожуха. Дорогие друзья, третья причина — это износ шаровых опор. Но это отдельная тема, и я не буду на ней подробно останавливаться в этом видео. Я надеюсь, что это видео помогло вам в устранении вашей маленькой неисправности. Если у вас остались какие-то вопросы, пишите в комментариях, постараюсь на них ответить. Всего доброго, до новых встреч, друзья! Если вам понравилось это видео, ставьте лайк.